Гибель японского судна Таяма Мару. Это сухогрузное судно, которое было построено на верфи в Нагасаки для компании Shipyard and Machinery в 1915 году. В 1913 Япония заключила контракт с британской фирмой Hall Russell & Company на покупку 4 сухогрузных судов по проекту компании Nippon Yusen и постройку согласно с тем же проектом других судов, которые были бы конструктивно приспособлены к быстрому переоборудованию в десантный корабль. Скорость Таяма Мару была от 10 до 14,5 узлов, длина 136 и ширина 18 метров. Экипаж состоял из 63 человек. После завершения постройки судно Таяма Мару несло службу на европейских маршрутах. Во время Первой мировой войны перевозило продовольствие и боеприпасы для стран Антанты. С 1933 ходила в Бомбей, а затем по маршруту Кабе-Сурабая. И в 1937 было продано токийской компании Neniou Kayan. С сентября 1941 года оно было передано армии и осуществляло войсковые перевозки, чему способствовало наличие десантного отделения площадью 578 метров квадратных. Также участвовало в перевозке 500 канадских военнопленных из Такаа на Формозе в Японию для использования принудительного труда в декабре 1943 года. 27 июня 1944 года 12 судов, включая Таяма Мару, общим водоизмещением 23 777 тонн, сформировали флот Ката-412 и вышли из залива Кагосима. 29 июня флот отправляется из Нозеи-Конии и направляется в Наху. Примерно в это же время американская подводная лодка Sturgeon проводила всплытие к востоку от Такунасимы. В 7 часов 25 минут подводная лодка выпустила 4 торпеды из носовой пусковой трубы в сторону судна Таяма Мару. 3 из 4 попали в нос и второй трюм, а также в среднюю часть между 4-м трюмом и машинным отделением. Судно Таяма Мару сложило корпус пополам и затонуло. Из-за грохота затопления и выплеснувшегося в море воспламененного бензина 4600 солдат с трудом могли позволить себе спастись бегством. В результате затопления погибло всего от 3680 до 3874 человек. Это число погибших было выше, чем при потоплении Титаника или при потоплении линкора Ямато в следующем году. Это событие держалось в секрете имперской штаб-квартирой. Мемориальные башни были возведены в Такуносиме и Конии.